Вера означает победа всегда. Вера не означает поражение. Если ты поверил в поражение, значит, тогда ты поражен. Все, у тебя чувство собственного достоинства никогда не покажет тебе победу. Ты не сможешь брать эту силу, ты не столкнешься с энергией счастья. Ты повержен, потому что ты поверил в это. Надо радоваться солнцу. Ну, то есть, смысл в этом заключается. В том, что человек должен забыть про свою боль, забыть про несчастье, про страдания. Это возможно, если он наполняется силой. Силой можно наполниться, если ты настроен бескорыстно. Единственный шаг, который человек должен сделать, это шаг отвлечься от себя, начать что-то делать для других. И тогда этот шаг очень сложный, потому что всегда жизнь приковывает человека к себе. Но если человек этот шаг сделал, то чувство собственного достоинства разворачивается в сторону радости. Допустим, человек приехал на природу отдыхать. Что, он развернулся к сторону природы? Нет. Он приехал там шашлыки жарить, смотреть телевизор. То есть он не отвлекся от себя. То есть он в своей скорлупе остался, уехал на природу. Что, он наполнится природой? Нет. Чтобы наполниться природой, для этого нужно забыть про все. Чувствовать природу означает любовь, радоваться ей, наедине с ней остаться. Неправильная вера разрушает жизнь человека.